В этой игре ты ни в коем случае не должен слушать птиц. Ты остался последним живым человеком, когда весь мир сгорел от нескончаемого пламени. Ты живешь на высокой изолированной горе и со своим другом Кона проводишь мирно дни среди других безмолвных птиц. Пока однажды по рации ты не услышал сигнал, неизвестный по имени Кайо желает попасть на гору вместе с его отрядом. Каким-то чудом они выживали в пламени и ищут место для обитания. Но вдруг твой молчаливый друг заговорил с тобой. Он предупреждает, тебе нельзя верить существу по имени Кайо. В придачу сообщает тайный код, чтобы говорить со всеми птицами и попросить у них помощи справиться с чужаком. Ты узнаешь, они всегда умели говорить, но скрывали это. И теперь у тебя есть выбор попросить каждую птицу помочь тебе справиться с неизвестным или довериться тому. Но чем дальше ты общаешься со всеми и исследуешь гору, тем больше понимаешь, что здесь все очень странно. Сама игра есть в шапке профиля.